Какой она была, музыка на заре человечества? Сейчас появится на свет самый древний музыкальный инструмент. Он из птичьего пера. И делает его человек необычный. Он охотник и рыбак. Но вот в маленьком таймырском поселке женщины, ожидающие ребенка, идут к нему. Кто будет? Мальчик? Девочка? Он не ошибся ни разу. Дальсемяку Костеркин из рода знаменитых на все Заполярье ганассанских шаманов. Они умели делать многое, порой необъяснимое. Умеет и он. Чуть позже вы увидите шаманский обряд, пожалуй, загадочный. Настоящий шаман. Так кто же они, ганассаны? На самом северном полуострове континента, на Таймыре, живет этот народ. Севернее нет уже никого, ведь там ледовитый океан. Люди с кромки земли. Это сагудай, очень популярное здесь блюдо. Его рецепт несложный. Пойманную рыбу надо есть, пока она еще жива, бьется в руках и вкусно пахнет рекою. А юколу, вяленую рыбу, заготавливают на зиму так. Рыбная ловля и охота на дикого оленя всегда были главным занятием ганассан. Но оленя в тундре стало меньше, а вот рыба пока есть. Ее хватает. Их в мире всего лишь 1000. Даже чуть меньше. Потомки большого, древнейшего на Таймыре народа ганассаны донесли до наших дней отголоски культуры поистине замечательной. Ведь была она создана охотниками и рыбаками, поэтами в душе. Тут и мудрые мифы, и полные поэзии имена, что дают они своим детям, озерам и каждой реке. И удивительно красивая одежда. Чум, который так быстро поставили женщины, особый. Он для камлания, шаманского обряда. А женщины – помощники шамана. Вот нарублен для костра тальник, и умело, именно так, как это делали прабабушки, они собрали тяжелые вязанки. Для обряда все готово. И все же в предстоящем ритуале, в этом неразгаданном языческом таинстве, главный помощник шамана – его костюм. Для шамана служит что? Для шамана служит головной убор. Головной убор – это считается голова шамана. Вот эти считаются вены из головы, вот выходят как
в виде волос, там все изображение это. А эти ушки считаются это слушать верхний, нижний вот духов, вот этих самых. Теперь вот эта штука на голове вот наверху, эта штука горностай. Вот эта горностай служит в их нижнему миру. Это дух шамана. Когда шаман шаманит, духи становятся на 4 ножках, как олень. Все, голова у него, рога, все должно быть. Это рог служит для того, чтобы вот этим вот злых духов угонять отсюда. Да. Что болезни, ребята, вот дети, которые растут на земле, чтобы не болели. Вот это угоняет это духа. Это все. Ну вот дьяволы считается, их зовут дьяволы по-нашему. Это день, утро. Да, теперь мы переходим к костюму. Шаман шаманит, без костюма не идет это дело. Этот костюм передалось мне с прадедов. Я еще не помню этих прадедов, не знаю я их, когда уже меня не было. Мне передалось, я этим костюмом шаманю, искусство они передали мне, я остался последним шаманом. А теперь сидящий со мной вот, это мой помощник. Помощник, почему помощник? Это он из нашего рода Нgamтусо, из моего рода Нgamтусо. Это мой дядя. А оба они племянники могущественного шамана Тубяку Костеркина, ныне покойного. Это один из его культовых костюмов. Ведь для каждого обряда своя одежда. Такая нужна для помощи роженицам. В ней он встречал и духов верхнего мира, неба. Костюм двуцветен. Его правая сторона красная, символ весны, солнца и радости. Левая – темнота ночи, долгой полярной зимы. Смысл окраски ясен. И день, и ночь, и радость, и зло – все подвластно владельцу колдовского одеяния. На спине пластина желтой меди. Коу – солнце. По краям лица без рта. Это духи, хозяева солнечных лучей. Рта нет, ведь они могут съесть душу человека. Изображения птиц условны. Лебедиными шеями тянутся вверх искусно изогнутые полоски металла. Их ковали руки художника. Лебеди добры. Они помогали чародею добраться до неба, отвлекая на себя силы злые, темные, горести, болезни. Чего? Шаман для того, чтобы лечить больного. Духи для чего? Духи, чтобы помогали лечить больного. Больной, почему больной? Больной вот на ногах ходит, но это не больной. Это здоровый. Все равно чуть здоровый, все равно ходит. На ногах-то ходит. Теперь, когда больной совсем вот так лежит, вообще руку не поднимает. Сильно болеет. Теперь это самое, то он еду сюда не берет. Ни чай не идет, ни мясо, ничего, ни рыба не идет. Совсем худой стал, совсем рука так бросил, и все, он там лежит. Вообще, бизнес пошел совсем. Уже пропадает. Мы вот, когда хороним людей, когда уже умер человек, когда умирает человек, уже мы приодеваем на эти самые, на похоронные одежды, вот эти самые. Вот она, похоронная одежда, о которой говорит Дальсемяку. Погребальная парка. Ее надевают лишь в 3 случаях жизни. В ней танцуют на собственной свадьбе,
танцуют на празднике весны. В ней Нганасаны покидают этот мир, чтобы там, в Нижнем, жилище мертвых, танцевать свой последний вечный танец. Во время камлания, разговора с духами, помощники передают шаману приметы парки, в которую одет умирающий. Эту заметку шаман внизу, в нижнем мире угадывает. Если я угадаю эту заметку на одежде, на парке, то есть вот этом, тогда я этого больного достану из сквозь земли. А теперь он этого больного ловит там, поймал, обратно возвращается. Обратно возвращается, тоже там вода, всякая, там ледяные воды, всякая вода. Это вот речку переплывает. Речку, когда приплывают вот эти вот передние, как у нас называются вот эти вот, как его, ключицы. Ключица, вот эта ключица, чтобы не стереть эту ключицу, вот это изображение лица считается тоже вот своим вот этим носом. Волны там, большие волны, ледяные, всякие там, понимаешь, стальные. Это не вода, Это не вода. Это железные волны. Большие, стальные волны даже. И вот, значит, это, Чтобы эти... для этой волны, значит, вот эта вот штука. Вот лоб, чтобы, вот это лоб. Вот это. Непонятные реки, железные волны, страна мертвых. Как он уходит туда, таймырский шаман, в свой фантастический призрачный мир? Тайные тропы рода Нгомтусо вряд ли будут кому известны. Но увидеть камлание, зрелище редкостное и уникальное, еще можно. Оно начинается так. Помощник шамана сейчас говорит: поднимайте головы, духи, вставайте на ноги, сейчас будем камлать. Вызывают духов не только самим заклинанием, но и характером его мелодии. Ведь горностаю, кукушке, оленю или медведю нужна мелодия своя. А дух неба в конце камлания потребует от шамана большего. Подобное происходит в разные времена года. Эта просьба заклинания осенняя. Пусть вернутся олени жирными, просит Дельсимяку, и все будут с хорошим мясом. Но недобрые силы хотят сделать людям вред и преградили шаману путь туманом. Ему не видно даже земли. Тут и сказал дух неба: чтобы глаза твои смотрели ясно и вперед, пробей себе дорогу моим клювом. Сейчас произойдет то, о чем вам приходилось читать лишь в приключенческой литературе. Но вы увидите кинодокумент.
Разум отказывается верить в реальность увиденного. Что это было? Талантливая игра актера? Но ведь все сидящие рядом были неподдельно встревожены, испуганы. Все талантами быть не могут. Или, быть может, в языческом чуме мы заглянули за ту таинственную грань, где начинаются иные законы, нам неведомые. Дельсимяку приходил в себя долго, сил у него не было. Потом он расскажет, если общение с духами шло правильно, рана на теле закроется сразу же. Но если шаман в себя не верит, будет кровь. Более того, кто-то из близких шамана обязательно умрет. Вот когда шаман шаманит, он своими духами уже ничего не знает. Я ничего не знаю, в общем. Но меня духи подгонивают туда. Но я, как простой человек, все равно, как вы, я сижу, я вон, как простой человек, когда уже шаманить кончу, я ничего не знаю. Как я прокололся, не прокололся. Потом мне рассказывают эти, зрители бывают, то же самое бывает. Они рассказывают, что я кололся. Точно кололся. Я сам себя тоже не верю. У меня боли нету. Боли только слышно, как у меня слышно по теле. Она как будто чешет или как ли там. Как сказать, в общем. Ну вот, немного вот так мы царапнем, там слышно что-то. На теле, на руке, вот чуть руку царапнем, там уже слышно. Что-то там чуть-чуть боль какую-то слышно. Боль или как ей сказать. Не больно, а так, как чешется, как будто вот. Идет, железо идет туда, чешется. Но после теперь проверяю сам проверяю это железо. Вытащили. Вот это теперь, когда вот у меня костер горит рядом. Вот это костер, мы туда толкаем это железо. Когда толкнем теперь железо вот сюда вот на обе стороны плоскости, там прилипнет это, зола прилипнет. У нее там же это какой-то, внутри-то сок есть какой-то. Она подмотилась. Вот и эту золу, прилипла вот эта зола. И начинаем его в рот брать. Чтобы люди руками, чтобы не вытянули, не вытирали, чтобы это железо. Руками не надо вытирать, это грех совсем. Голова-то у меня получается, как психически получается. С головой, меня духи-то говорят, на голову говорят. Потом я передаю эти слова своим ребятам. Этот маленький народ сохранил обычаи для нас поразительные. В тундре, далеко от поселка, туда добраться только на лодках, стоит среди болот одинокий чун. Это маталер, наганасанское погребение. Сквозь жерди можно увидеть чуй, спальный мешок, в котором 12 лет покоится шаман Демнеме Костеркин, отец Дельсимяку. Наганасаны посещают кладбище редко, боятся, обходят стороною, ведь там духи множества болезней. По закону предков прийти можно трижды, в годовщины. 3 года спустя ходить уже не стоит. Душа покойного исчезла, она живых печалью теперь не тревожит. Дельсимяку закон нарушил, к отцу пришел, вместе с женой. Покойника кладут ногами только на север, а рядом все на дорогу. Одежда, немного хлеба, мяса, рыбы, всего по кусочку.
если в нартах кухонная утварь, кастрюли, миски, чашки, то значит в погребальном чуме женщина. Тут мать Дельсимяку. Уже через неделю после похорон чум был сломан. Тело покойной утащил медведь, их здесь много. Согласно местному поверью, это счастье. Душа обретает покой. Она ведь сразу уходит в Нижний мир, туда, куда ей положено. Среди ветвей видны издалека аккуратно сколоченные ящички или просто свертки. Так хоронят детей. Сюда прилетают птицы, приходят песцы. Таких захоронений на Таймыре больше нет нигде. Пожалуй, и на всей земле подобных им уже не увидишь. Невольно кажется, здесь, столетия тому назад, остановилось само время. Его зовут Дельсимяку, что означает «пришедший в свет». Жену Дярсумяку, любимая. И у дочки имя очень красивое – Толумяку, ближе к лету. Она родилась в конце мая, в самые метели. Но ведь лето близко, через месяц.